Ничего нету, ребят. Показалось. Фу, все нормально, ребят. Хера себе. Фу. Блин, нифига ты ускорился. Бля, красава. Через день подгонялся. Простите, а Владимирская туда? Станция метро туда? Туда. В ту сторону? Да, до следующего перекрестка. Да, снайперы. Ну, куда? Вот туда. Просто туда, да? Да, да, да. Спасибо. Все, это показалось, там нет ничего. Не, показалось, ребят, все нормально. Все нормально. Все ровно. Ой, ё. О-о-о. Глюки. Фу, открытая местность. Ой, ё-моё.